Понравилось? Понравилось. Как кони себя ведут? Нормально. Хорошо? Тихие. В вулкане купались? Очень плохо. Ведутся. Мало катаемся. И сколько это удовольствие стоит? 500 рублей. Это вместе с купанием, да? Без. Молодцы. Откуда приехали? Саратов. Нравится здесь? Да. Так, здравствуйте, ребята, уважаемые подписчики. Извините, что камера тут трясется. Мы едем клиентами моими на вулкан Шуго. Я зимой уже снимал. Ну и знаете, что самое интересное? Мне хотелось, почему я хотел вот записать ролик. Люди здесь первый раз в Анапе. Я сам вспоминаю, когда я первый раз приехали в Анапу, свои восторги, свои впечатления. И вот мне хотелось бы записать, как сейчас люди к этому относятся. Первый раз приехав в Анапу. Итак, знакомимся. Владимир. Здравствуйте. Из Сибири. Это сын Михаил. Всем привет, друзья. Супруга приехать не смогла. Ну и так, Владимир, расскажите, как вам вообще вот первый раз? Да, мы приехали первый раз на море, и я первый раз на море, и вот сына решили привезти. Ощущения отличные. Сравнить мне не с чем не было, за рубежом я не был. Но если приехать еще раз сюда, я приеду сюда еще раз. Ну, Очень хорошо понравилось. Остановились мы в Джимете. Ну а море вам как? Вообще отличное. И вот сколько дней уже находимся, в данный момент 4 дня, чистое море. Нету никакой ни камки, так маленечко плавает. Да, не цветет море. Насколько знаю, не сильно теплое, правда. Да. Ну для вас, сибиряков, по-моему, да, это не для нас нормально. Как у нас в этом году морозы были минус 53, для нас отлично. Ну, я сам помню, купались, когда в Лене реке, да, допустим, и приехали под Псков, да, там в реке Великой, у нас там заплывы были, военно-спортивная игра Орлена, и мы после Лены там нырнули, для нас парное молоко. А тут же, короче, команды выступали, которые соседи, ну там Чемкента, Свети, и, короче, в одеяло закутали, там туда-сюда, а мы тут же, короче, мороженое, лимонад нашему воеводе, такие эти женщины: вы что, говорит, простудите, ребят? Ну какой простудите, парное молоко, говорит. Но, честно сказать, мы тут тоже уже, можно сказать, окубанились, а нас тут же вода холодная, короче, вот в море. Да, я Ну, тоже читал. но я смотрел сегодня Юру Озаровскую, вчера, по-моему, уже теплеет вода. Так что вы сейчас еще застанет. Сейчас, видите, уже на улице жарковато. Всем пора на вулкан. Так. Ну, тоже мутный, там натертый у них немного. Гнус мучит. Вот, ребята, здесь, получается, не доезжая, есть конная база. Мы тоже зайдем, наверное. Можно до этого вулкана Шуго, вот на конях экскурсию эту провести, сюда прийти. Это, по-моему, уже назвали там цену. 500 рублей, по-моему, вместе с купанием в вулкане Шуго и конной прогулкой. Вот такой у нас подъемчик такой хороший. Это получается, мы поднимаемся на... Вот у нас воду, получается, для душа возят. Стоянка запрещена, пожарный проезд. И сейчас мы найдем тенечек. Народ тут сегодня есть. Немало. Так. А парковочки-то у нас свободные нету. Народу сегодня, по-видимому, много. Скоростью медленно черепашки. И долго не сидите в грязи, 30, максимум 40 минут. Соблюдаем технику безопасности внизу. Очень скользко в районе душевых кабин. Столовая, кафешечка, домашняя кухня, кафе, лесное подворье, пожалуйста. Камера хранения 50 рублей. Это бутылочки с грязью, да, на продажу, не знаете? Нет. Тебе, да? Ну, понял. Видеокамеры стоят. Не надо. Ну как вам? Ребят, ну как там? Холодно? Нет. Тепло? Как поросятка. Ты будешь, папа? Да. Будет. Смотрите, какой ручеек грязевый бежит.
Опс. Бурлит как кидал. Опа! Если желаешь с горки, ну надо нос закрывать и рот закрывать, чтобы не нахлебаться ее. Я же все равно маленько подпрячься. Ну вот, ребят, смотрите. А вот люди пошли. Это вот там основной ствол, получается, вулкана. Все, я в грязь наступил, я уже выздоровел. Выздоровел? Да, уже здоровый. Чувствуется? Да, уже здоровый. Все, можно ехать. Ну, туда не упади, потом за руки будем вытаскивать. Эх ты! А мне помахать можно? Да. Ну что, Михаил Владимир, как вам ощущения? Ощущения отличные. Просто класс. А дно чувствуется? Нет какой-нибудь? Да. Есть дно? Чувствуется. Есть, Вот да? я стою. Ну можно и без дна, да? Смотри, какие разводы красивые, а? Видать, все равно как бы нефть, там, еще что-то там такое видится. Сразу. Девчонкам.
Сейчас у них появятся скоро листики. Вниз голову наклоняем и умываемся. Миша, а ты в трусах? Да. Вот здесь у нас есть и кафешка, можно покушать сразу. Молочные коктейли, вот, пожалуйста. Цена. Вон и пицца, пироги, фастфуд, вторые блюда, напитки. Пожалуйста, вот давайте. Меню первое блюдо, да? Он работает, смотри, молодцы, как в перчаточках, все. Ну и еще тут магазинчик есть, лечебное, вон написано варенье. Парень, а подскажи, вот что такое в зеленых красивых баночках прозрачно, что это такое? Можжевельник, Можжевелово, с мятой, тархун, тархун, чабрец, мята. чебрец с мятой. Ну, как красивые баночки. Вот, пожалуйста, там ценники 150, да, 150 баночка в среднем, да, стоит. Ну, пожалуйста, орехи свежие, местные, да, по-видимому. А можно еще и даже продегустировать, да? Всегда проводится здесь. Миша, попробуй ложечку, вдруг купишь. Это крем-мед. Что это? Крем-мед. И получается, мед сбивается свежими ягодами до состояния суфле и все. Ага, он как интересно. Бальзам. Да, это лечебно-профилактические Лечебные травы. настойки на травах, да. Есть сборы по заболеваниям, есть просто как чай пьется. Чей-то чай номер 2, Это пожалуйста. печеночный, есть почечный, желудочный сбор. Закупаете где-то или сами? Нет, это наше семейное производство. Мы травы не закупаем, потому что аптечные травы, как бы те, кто их собирает, в общем, мы не можем гарантию потом человеку дать, где это собрано. А так мы знаем, что где собирается, как это перерабатывается, как это сушится, потому что можно в самой Варениковской приобрести, позвонив по телефону. Так вот, назовите телефон, пожалуйста. Может, люди обратятся к вам. Ребят, 8 988 136 11 27. Ну, какие-то, наверное, может, что-то нету, вы, может, где-то откуда выписываете или как? Нет, мы, вот отец, если что, есть где-то за северными травами на Алтае в Биско, у него там есть знакомые также травники, с которыми он сотрудничает, мы им наши травы возим, они нам свое северное отдают. Хорошо быть молодым, еще никакие настоечки, лечебные сборы не интересуют, да, Михаил? Именно. Ну как, ребят, расскажите, как у вас ощущения? Отлично. Понравилось? Да, очень понравилось. Михаил первый раз желуди увидел, да? Поищи, там должны быть свежие. Вот, ребят, вам идея для бизнеса. Закупить испанских черных свинок и выращивать хамон на дубравах с желудями. Очень дорогое производство, но и дорогое мясо, там по 20-30 тысяч килограмм. Дороги на вулкан вот такая имеется ферма. Тоже с бассейном, тут домики интересные, там дальше мельница. Вон прокат квадроциклов, там трасса имеется. Вот сейчас когда-нибудь Володя, Миша, может быть, съездят. Конный вон этот двор, кони здесь. Смотрите, как классно плиточка выложена. Как-то. А здесь у нас каминный зал. Мы уже был здесь не раз. Фотографии есть. Смотрите, какой банкетный зал. Типа зал для пиршеств викингов. Камин настоящий, действующий. Отделка такая, все симпатично. Настоящее дерево, кресло, стол. Такая настоящее колесо телеги. И, как в настоящем трактире, такие двери. Оп. Ну, пойдем смотреть, Миш. А теперь, внимание, медведи.
Ребят, кто в Сибири там, случаем сибиряки соскучились по мишкам, пожалуйста, вы можете приехать на юг и познакомиться поближе. Ой, честно сказать, страшно. Вот. В общем, я на охоту 2 сезона ходил, а потом приехал в Вихревку цирк. И вот тоже медведи там были, то все, всякие росомахи. Я, в общем, посмотрел на медведя и сказал, я на охоту больше не пойду. У него ногти, какой у меня пальцы, ты понимаешь, какой-то, а я там каким-то 302-м ружьем охочусь. О, лягушки. Эх, не взял палку селфи. Супруги только не показывают такую полянку. Заставят покупать. Вот еще какой-то зал, кафешечка. Злой негр. Вот не расскажете, в каком месте у нас этот просак? Что? Знаете выражение? Попасть в просак. Нет, не знаю. Не знаете? Нет, выражение знаю. Не знаю, что, где, в каком месте. Вы здесь работаете? Да. Так вот смотрите. В каком-то здесь вот месте, да, вот придилка, да, где-то, по-моему, по-видимому, где-то вот здесь называется, по старым нашим русским традициям, называли просак. Почему я предполагаю, что где-то здесь? Когда что-то попадает туда, запутывается, и вот почему и называется попасть в просак, то есть испортить попасть нитку. Не туда, куда надо. Попасть не туда, куда надо. Да, и от этого и пошло выражение попасть в просак. Так, вот нам разрешили тут алычу порвать. Пару ягодок. Для Владимира это Диковинку. первый местный фрукт. Алыча. Выбирай покраснее там. Ломать не будем. А Мише не интересно, мама купит, если надо, на рынке, да? А? Так вот, Михаил, когда начнешь зарабатывать деньги, сразу в халява будет, знаешь, какой вкусный. Вот в этих зданиях, кстати, интересно зайти. Но заходить не буду специально, чтобы у вас интерес к ней пропал. Литр 220 рублей. Пельмени из конины, да? Манты из конины. Мясо конины. Вот это вот, по-моему, настоящую будут юрту вот это собирать. Киргизскую. Сукно какое. Вязанки. Оно традиционно. По дороге Шуго заехали на сероводородный источник. Ну и как, вы опробовали водички? Да. Ну, в общем, сейчас на кумыс, сероводород, это будет смертельная вещь. Вот эта водичка, получается, в закрытых бутылках, банках постоит сутки, и запах пропадает. Первый раз я это заметил, когда в Сербакальске набрал водички, тоже решил с собой привезти домой. Домой привожу, открываю бутылку, а запаха нет. На каком этаже живете? На 3-м этаже, вот, то здание высокое, 4-этажное. Душ, туалет, кондиционер. Да, Ну как сегодня впечатление? Все понравилось, все отлично, да. Даже посмотрели, как грецкий орех растет. Да, и грецкие орехи, и виноград свой домашний, Дух кубанский. растет, да? В Сибири-то ничего нету такого. Всем пока. Пора на море. Как найти вас на ютубе? Гастагай.ру.